Все произошло мгновенно и очень быстро. Зашли сразу на стадион, зашли сразу на базу кирша. Пытались еще раз говорю пытались войти на, неоднократно на территорию детской академии, которая расположена в Донецке. Вот. Но эти попытки у них так, скажем так, логическим концом не завершились. Наверное, они просто реально понимают, к чему это может привести. Я надеюсь, понимаю. И поэтому, кроме как разговоров, дальше это не. Что пока не шло. Хотя, если смотреть по тенденциям, которые идут, то, что этих разговоров становится все больше и больше, то я думаю, оно хорошим может не закончиться. А там не с кем контакт держать, потому что они всех наших людей вывели, поставили свою охрану, и все. То есть как бы, на что там дальше, знания все опечатали, ну я делового никакого не вижу, потому что, прежде всего, мы должны отталкиваться от концептуальных главных вопросов, То, что это частная собственность. В любом цивилизованном обществе частная собственность неприкосновена, поэтому с какой мне контакт и какие переговоры мне с ними вести? Ну, что мне вести с вооруженными людьми? О чем мне с ними говорить? Есть другие органы, которые пусть с ними занимаются, ведут переговоры. То есть они должны как пришли туда, так и уйти оттуда. И все, и дать возможность нормально нам... Работали. В тех непростых условиях, в которых находятся и люди, и, и, мы. Мы переговоры с ними вести не будем. И условия нам выдвигать никакие нечего вообще. Прежде всего, они себе навредят, не нам. Ну, какая команда? Сложно было морально, потому что, честно говоря, ну, вы же видели сами, и в прессе читали, и ставки вы видели, что 80% нам давали, что мы пройдем дальше. То, что произошло, но ну, это, ну, мы отходили долго очень. Я очень переживал за игру с Ворслой, потому что, ну, После такого обычно случаются, знаете, такие не очень хорошие негативные спортивные результаты. Но, к счастью, все получилось нормально. Ребята с этого пике вышли. И теперь думаю только о чемпионстве, о кубке и идем вперед. Я думаю, да, хотя, еще раз повторюсь, было сложно, потому что в самом деле ну, удар был сильный. То есть никто просто не ожидал, но сложно даже говорить. очень хорошо. Более того, вы, более того, как бы вы даже посмотрите на игру с Ворскла. То есть, потом, ну, с Эльдой, понятное дело, это ну, Еврокубки, то есть там другая ситуация. Да? Все приходят и съезжаются со всей страны. Но вот сразу, через, фактически через два дня была игра с Ворскла, там было около пяти с чем-то тысяч человек. Я думаю, это ответ на все вопросы. При том, что ну, сложно людям прийти сначала на одну, через два дня приходить на другую. Я думаю, что в будущем посещаемость будет очень хорошая.